Здорово, это интервью с фонкерами. Хочу сразу сказать, что я не журналист, не интервьюер, и для меня это новый формат, в котором я хочу набраться опыта. Сегодня в гостях Владимир Гик, он же Green Orange. Послушаем фрагмент его популярного трека и погнали. Привет, Владимир. Сколько тебе лет и откуда ты? Здорово, мне 17 лет, я из Московской области, ну да, там город такой, Пушкино, жесть, ужас. Живу здесь с рождения, на самом деле, мне тут по кайфу. Хорошо. Смотри, тебе 17 лет, мы с тобой отдельно в переписке говорили о том, что ты сейчас там экзамены сдаешь, учишься в 11 классе. Что еще можешь сказать про свое, в принципе, обучение в школе и про вот эту тянку, которую ты показываешь? Я сейчас, да, в 11 классе, ну, ЕГЭ через полгода, вроде как-то готовлюсь, но мне страшно, на самом деле, конечно же. Ну, мне кажется, абсолютно все люди боятся экзаменов, это очевидно, и в этом абсолютно нет ничего такого. Про тянку, мне подарили на день рождения два друга, при этом я еще вообще не знал, что они будут дарить. Этот Кирилл и Андрей, передаю вам привет, да, жесть. Крутая тянка. Прикол в том, что мы ее специально отбирали. Точнее, я даже не знал, что мы будем отбирать. Ну, это круто. Это прикольный подарок. Что там еще? Насчет экзаменов я там сдаю информатику, профильную математику и что-то еще. И английский, да. Вот. Один из комментаторов задал такой вопрос. Кем хотел стать в детстве? Кем я хотел стать в детстве? Но по факту у меня не было там определенной цели. Мой папа программист, поэтому я стараюсь тоже как-то работать в этом направлении, но по факту я нашел себя в музыке, и мне это довольно нравится. Это прикольно, интересно. Потому что я могу заниматься любимым делом, и и таким образом зарабатывать деньги даже какие-то. Когда-нибудь вообще думал, что жизнь будет твоя связана с музыкой, с творчеством? Где-то года 3 назад я вообще начал заниматься музыкой, открыл для себя Моргенштерна, там у него был Easy Rap, и я подумал, а почему бы мне не попробовать работать тоже, в этой сфере. Еще Моргенштерн сказал очень важную фразу, которая определила всю мою жизнь. FL для педиков. Поэтому я юзаю только Ableton, больше ничего в принципе. Ну, конечно же, если там для коллабораций мне приходится иногда открывать FL, но не более того, то есть я, конечно же, сведение, аранжировку и так далее делаю именно в Ableton. По факту у меня просто залетел один трек, я его загрузил на канал Aesthetics, и мне очень повезло, мне написал американский лейбл, когда он только зарождался, не зарождался, а именно начинал заниматься фонком, Black 17, и мне сказали, давай с тобой поработаем. Я еще не поверил абсолютно в то, что это правда. Какому чудику, там у меня было 50 тысяч просто на ютубе на одном видосе, как раз фонк-хаус трек, и я даже не мог подумать о том, что мне напишет какой-то серьезный лейбл. Я думал, это какой-то там мошенник. Знаешь, очень часто пишут всякие чудики, мошенники. Поэтому я просто взял, сказал, давай, была не была, почему бы и нет. Потом он сказал, давай очистим сэмплы и так далее. И в итоге я уже перезалил свой альбом, Брах, через него. И сейчас на нем уже где-то, 1,5 миллиона прослушиваний. Даже больше, мне кажется. Где-то 1 700 000, где-то так, прослушиваний на нем. Это, конечно, спасибо лейблу и потому, что я крутой, наверное. До Black 17 состоял в каких-то еще лейблах? Только в объединениях всяких разных. Там было объединение, которое я не очень хочу называть, чтобы не рекламировать, потому что оно не лучшее. Но там мне сказали то, что я свожу ужасно, я все делаю ужасно. Моя музыка просто вообще неслушабельная. Поэтому я просто взял, создал свое объединение Bad Trip Music. И оно существует до сих пор. Но по факту это было не мое объединение изначально. Я просто, глава объединения вышел, потому что он сказал, что-то слишком много участников вот у нас, поэтому я ухожу. Мне это неинтересно больше. Я не знаю, как это работает. Видно, он хотел создать какое-то объединение, где бы состоял только он. Это супер увлекательная история. В итоге я туда приглашал своих друзей. Это изначально были не фонкеры абсолютно, просто, знакомые. А затем уже пошли фонкеры. Там сейчас у меня в Бэтрипе есть Present Future, потом есть Foramein,
есть я, ну и много других чудиков крутых, так сказать. Я даже всех сейчас не вспомню. Хотя, ну, Хнар, он, конечно же, не знаменитый, но он просто крутой. Кто еще? Nissan Playa. Нет, не Саплея, он в другом объединении, он в «Фиолетовой вдове», но это тоже есть. Ну, да. Есть еще Cobble Cult, я в Cobble Cult тоже состою, и я там даже делал один трек для альбома, ты можешь его сюда вставить, этот называется Open Mouse. История с Cobble Cult. Я сдал треки на альбом Cobble Cult еще в июле этого года, в июле. Просто познакомился, скинул треки. И в итоге только в октябре или даже в ноябре мне пишет вот этот создатель Cobble Cult и говорит: вот, давай, можно взять все эти треки. А на тот момент я уже релизнул эти треки через лейбл Black 17, а если я выпускаю через определенный лейбл трек, тогда я уже не могу выпустить трек через другого дистрибутора. Ну, это очевидно. И, ну, просто со мной бы перестали работать. В итоге мне пришлось, ну, при этом этот создатель Cobble Cult сказал: вот, отгружай через 15 минут. В итоге я просто взял свой старый трек, ремикс DVRST Close Eyes, и перевернул там все ноты, чтобы мне не кинули авторские права. Ну, DVRST, надеюсь, ты не будешь это смотреть, спасибо. И в таком виде сдал создателю Cobble Cult. Но потом я еще пофиксил немножечко, там что-то поменял, сказал: бери вторую версию, и он взял первую версию. Я не знаю, почему так сделал, но ну что ж поделаешь, ладно, это не важно. Главное, что трек сдан вовремя, за 15 минут перевернул, поэтому мне очень повезло. И там он даже, ну, чуть-чуть, конечно, он вообще не завирусился пока что, но он есть, это круто. Как пришел к музыке и с чего все началось? Ты говорил про Моргена, но там же, наверное, какая-то есть еще дополнительная история, вот еще до Моргенштерна это, наверное, произошло. По факту, это все началось именно с Моргенштерна, потому что я открыл Абритон, вообще узнал о существовании Абритона от Моргенштерна, а к фонку я пришел при помощи друга. Мне просто друг сказал, типа: вот смотри, есть такой крутой жанр вообще, underground, называется фонк, и я пытался что-то в этом жанре делать, у меня ничего не получалось, мой друг говорил: это не фонк, ты не шаришь. Сложно тебе было осваивать вообще в целом программу и писать музыку? Ты говоришь, что с какими-то трудностями вначале там сталкивался, где у тебя ничего не получалось? Изначально я писал музыку в каком-то очень странном жанре. Я даже не знаю, что это был за жанр, потому что я пытался делать дабстеп, я в то время слушал дабстеп, и, собственно, делал дабстеп, я скачал даже Serum, что-то там пытался крутить, смотрел видосы на ютубе, как сделать крутой бас. Но просто этот жанр, как я понимаю, не очень знаменитый в России, не очень кому-то нужен, или просто я не смог себя раскрутить, и поэтому решил делать именно фонк, потому что, ну, банально больше прослушиваний собирает. А какие-то вообще старые работы дабстеп у тебя остались? То, что можно было бы послушать, видос вставить? Да, есть. Ну, там какой-нибудь «Розовый гусь», если он не есть в альбоме. Есть еще «Мемес» трек. Ставь лучше трек «Мемес», потому что он прикольный, там мелодия из... А, еще у меня есть мерч, вот, да. Типа я сделал на всемайки.ру просто этот апельсинчика. Прикол в том, что тогда у меня еще не было нового образа. Это, типа, я еще не сделал тогда тот страшный образ. Я просто что-то в горле накидал по приколу, и получилось вот это. Конечно, можно было бы уже сделать чуть посерьезнее, но, в принципе, это меня тоже устраивает. Расскажи вообще историю Ника, как он появился, и были какие-то еще варианты до этого. Там супер прикольная история. В танках онлайн у меня был никнейм Bobby117. Потом просто подхожу к маме, спрашиваю: мам, вот я сейчас буду писать музыку, мне нужен никнейм какой-нибудь крутой. Она говорит: ну, апельсин. Я думаю: супер! Только что-то слишком обычное. А мама такая: зеленый апельсин. И я думаю уже:
звучит хайпово. И потом просто перевел на английский язык Green Orange, и я подумал, типа, ну как-то все равно слишком банально, поэтому добавил еще каких-то сумасшедших символов, чтобы невозможно было вбить мой никнейм. Я не знаю, зачем я это сделал, я просто был сумасшедшим. Мне абсолютно все об этом говорили, о том, что, типа, ну нельзя так делать, ты вообще вот это видел? Я тоже нет. Короче. Так вот. Затем, когда уже я переходил только на Black 17, мне уже менеджер Жакоб сказал, типа, мужик, твой никнейм Параша, пожалуйста, поменяй, ну, типа, тебя никто не найдет вообще нигде. О, еще у меня есть история войстега. Я подумал, мне вот нужен голос девочки какой-то. В итоге я позвал свою одноклассницу, сказал, типа, ну вот, смотри, у меня есть диктофон, пошли на студию запишем. Студия, это называется предбанник школы, понимаешь? Ну, там, типа, просто закрываешь две двери и записываешь. На диктофон мы записали это, да кто такой ваш Green Orange? Она записала. И затем я просто накинул дилей, этот войстег, и в таком виде я до сих пор его использую. Да кто такой? Как ты в целом создаешь треки, это какая-то идет отдельная история. Чаще всего, как это вообще происходит, какая-то мысль, может быть, у тебя в голове появляется, ты ходишь, гоняешь в голове какую-то мелодию, которую придумал, и погнал. Опиши. По факту у меня, когда уже в самом процессе, уже приходят мысли в голову, а так до обычно ничего нет. Потом добавляю какую-нибудь драмку дефолтную. У меня есть сэмплы, которые я все время использую практически везде. У меня практически во всех треках одинаковое сведение. Я просто кидаю там пару плагинов на мастер, там глу и озон, и все. И при этом у меня 280 тысяч слушателей на Spotify. Да, мне стыдно, извините. Ну, как бы... Вот такой прикол. Да, сейчас в целом, как бы... Мне кажется, если, допустим, трек полностью вылизан, к примеру, да, и он звучит по каким-то там канонам и стандартам, то это уже неинтересно, это скучно. И поэтому сейчас, в принципе, актуальна та музыка, которая грязная, где перегрушен бас, где люфсы выпирают со всех сторон и так далее, потому что принеси материал, да, там, условно, любого фонкера какому-нибудь профессиональному звукорежиссеру, он скажет, что это за говно, тут все вообще выпирает со всех сторон. Это не канон музыки, да, но в этом и есть как бы вся фишка, что такая музыка, как бы вот максимально такая грязная, перегруженная, она очень круто звучит, и это как глоток свежего воздуха, в принципе, в музыке. Смотри, у меня есть такая книжка, мой первый трек называется. Я по ней чуть-чуть тоже работал. Мне папа купил эту книжку, сказал, типа, на, учись, раз ты начал этим заниматься, давай. В итоге там говорится, как сводить, чтобы было все максимально ровно, и оно звучит максимально плоско и скучно, что очевидно. То есть мне нравится, когда кик настолько клипует, что его слышно прям вообще полностью в миксе, то есть ты прям слышишь, как долбит в наушниках кик. Вот это вот круто. А здесь говорится, как вот наоборот убрать все вот эти нюансы, как вот лимитером все вычистить и так далее. Ну, конечно же, это чисто получается, но мне кажется, никто такое не будет слушать банально. Я пытался давать друзьям почекать, они, типа, ну, не воспринимали всерьез. Да, в принципе, типа, мои одноклассники не особо понимают, чем я занимаюсь. Это, на самом деле, наверное, хорошо, потому что, ну, чем меньше внимания, тем меньше понимания, что происходит. И это... Короче говоря, меньше знаешь, крепче спишь. А что они вообще говорят про твое творчество? Они же слышали какие-то твои работы? Ну, смотри, там была зарядка недавно, такая вот, в один из дней у нас в гимназии, и и там предложили фонк поставить на зарядку. Типа, я говорю, вот я делаю фонк, поставьте. Они говорят, нет, твой фонк ставить нельзя, твой фонк плохой. При этом ставят фонк чудика, с которым я знаком, блин, этот, Сверв. Ну это просто смешно, это вообще угар. Ну, типа, ну зачем так делать? Короче говоря, не любят меня вот одноклассники, именно мою музыку не воспринимают серьезно максимально, потому что, типа, ну, как я могу делать что-то вот серьезное, ну, реально. Да кто такой ваш Green Orange?
тоже интересный такой вопрос. Сколько времени уходит на создание трека одного, да? И давай, наверное, мы начнем с самого твоего популярного. У него там, по-моему, около 1 миллиона прослушиваний. Что-то там 900К, да, если не ошибаюсь? 928 тысяч прослушиваний сейчас, в данный момент. Думаю, где-то через недельку, через 2 недели там уже будет лям. Это круто, мы берем 1 миллион. Я его делал... как это произошло? Я послушал трек Funky Town, знаешь? Да, Funky Town знаю. И давай сразу обозначим, что трек называется Phone House, если вдруг кто не понял, о чем идет речь. Да, можешь его тоже ставить как-нибудь потом, но неважно. Funk House, я его сделал где-то за часа 2-3, просто думаю, в фонке можно использовать прямую бочку, прямая бочка же это просто кощунство, это просто невозможно же слушать, это бред полнейший, как прямая бочка, это несерьезно. Я просто так расставил по приколу, потом включил другу, то что у него... нет, там было еще много версий, была ускоренная, была замедленная, была без баса, потому что мне какой-то чувак сказал слишком жесткий бас, я бас полностью убрал. Я тебе могу скинуть эти пару версий потом, если интересно. Да, там... И в итоге я там скинул Dead Souls, вот эти 3 версии. Он спросил, какая лучше. Он сказал, ускоренная. И то есть, по факту, если бы вышла ускоренная, она бы не завершилась, это 100%. И тогда бы вообще моя жизнь, наверное, сложилась по-другому, если бы я его послушал. Я понял, тогда закину вопрос, которого, в принципе, у меня здесь нет, но мы не будем говорить про какие-то конкретные цифры, просто для того, чтобы было понимание у зрителей, да, и кто-то точно там захочет писать музыку, вот, можно ли в целом жить на роялти, которые тебе платит твой лейбл, и как лучше поступать новым авторам, да, как им лучше самостоятельно двигаться, подписываться на какие-то лейблы, какие вот советы можешь дать, и можно ли действительно жить на роялти? Жить на роялти возможно, если ты какой-нибудь Present Future. Present Future — это миллионник. Ну, в принципе, я, конечно же, тоже могу жить на роялти, но, конечно же, эта жизнь будет не очень роскошной, так сказать. Ну, типа, считай... Да, господи, по факту, для того, чтобы продвинуть нормально трек, тебе обязательно нужен лейбл. То есть, но тут такой порочный круг, потому что если ты не сделал хайпанут, если твой трек хотя бы чуть не хайпанул сам, тебя лейбл не увидит. А для того, чтобы ты хайпанул, тебе нужен лейбл. И никак вообще, типа, что с этим делать, абсолютно непонятно. Но в таком случае я могу порекомендовать какие-нибудь каналы, которые занимаются размещением музыки в жанре, в котором работает музыкант, и пробовать разместить туда музыку, брать рекламу какую-нибудь. Но без рекламы в 21 веке вообще никуда, потому что если ты просто будешь выкладывать в надежде на то, что что-то куда-то само распространится, этого не произойдет. Никогда. Вообще, в принципе. Поэтому пользуйтесь лейбами и слушайте Green Orange. Вот. Здесь мы уже отклоняемся с тобой немного от того, что ты фонком занимаешься. В целом ты же тоже слушаешь там музыку. Это фонк или это какая-то другая музыка? Я раньше очень фанател от Нейра, Фабио Азарелло. Это дабстепер такой. Я до сих пор очень часто использую его мелодии, его драмку, что-то там какие-то элементы беру, потому что у него прям супер сочные треки. Прям очень-очень качают. Затем, это дабстеп-исполнитель, драм-н-бейс исполнитель, такой DS-степ-исполнитель, это он же, это все Нейра. Потому что, короче говоря, он меня очень сильно вдохновил на музыку еще. Помимо Моргенштерна. Конечно же, скорее первый был Нейра, а второй Моргенштерн. Вот. Потом еще мне очень нравится Virtual Ride, тоже дабстепер. Я слушаю из фонкеров. Кого я слушаю? Так, последний альбом я слушал Гок Трил Фонка. Он прикольный, мне понравился этот... господи. Я с ним коллаборировал даже, это прикольно. Затем я слушал Divorce из фонкеров. По факту, я познакомился еще до того, как я занимался фонком, я еще слушал Psycho Main Level Death. И я, кстати, вчера играл с Psycho Main в CS. Первый фонкер, с которым я познакомился, это был Psycho Main и Фармасист. Прикольно, потому что с Фармасистом и Psycho Main я уже, общался. Это, более-менее их знаю.
Конечно, коллаборации пока что нет, но и я особо не просил, на самом деле. Давай. Так. По факту все, наверное. Чем, помимо музыки, еще занимаешься? Я немножко рисую. Делаю как раз обложки всякие разные. Можешь показать Потом- чего-нибудь? Ну, любую работу там нарисованную, может, у тебя на листке бумаги есть, или на компе где-то валяется, чтобы мы тоже показали, что это. Ну, на компе я могу показать... Я, короче говоря, тебе скину, там обложка с Nissan Play на трек. Потом плюс образ. Я себе сам создал практически, то есть там был просто пресичек. Я туда добавил глаза, добавил рот. Это прикольно. Ну, что еще рисовал? Да, много всего рисовал. Тут есть у меня картина прям висит. Сейчас, какая сказать картина. Ненавижу кабачки. Блиц. Чернуха или Джуниор Феррари? Джуниор Феррари. Почему? Потому что Чернуха делает рофло-музыку, а Джуниор Феррари делает серьезную музыку, но он ее не заливает на площадке, почему я вообще не понимаю. Но как музыкант Джуниор Феррари, конечно, круче. Гораздо. Я считаю. Диверст или Last? Смотри, Last Century — это музыкант довольно старый, а Divorced, он как раз, как я понимаю, скорее всего, опирался на Last Century. Я, конечно, не уверен, но Last Century появился гораздо раньше, чем Divorced, поэтому, по факту, ни тот и ни другой, потому что особо мне такое звучание все-таки не заходит, мне нравится что-нибудь более динамичное. Вот и все. К сожалению, концовку не удалось записать. 3 декабря у Грина вышел релиз. Можно его послушать по ссылке в описании. Ну а так, если видос понравился, подписывайся на канал, ставь лайк, и скоро будут новые интервью.